Друзья, всем привет! Под конец года у нас шикарный проект камина в Онегин парке. Год назад мы здесь сделали камин. И вот соседу понравилось, и он решил заказать точно такой же. Ну что, камин уже привезли, мы начинаем. Камин у нас будет угловой. Эдил камин с подъемным механизмом. Первым делом исправляем ошибки строителей, которые заштукатурили тройник. Так как нам нужно поставить переходник TF1000, чтобы подключиться потом уже положено. Облицовку заказали под данный размер. Процесс идет полным ходом. Ну вот, закончили мы наш проект. Прямо перед Новым годом наш камин готов. Всех с наступающим Новым годом!